Слово о, о фашизме. Но ну, я считаю так, что ну, общество у нас многомиллионное и многонациональное. А фашистов, я вижу, только в лицах рыцарей удачи. Это всех представителей Верховной Рады, которые были, которые есть, экс-президентов и президента, которые высосали Украину как па паук, муху, вывезли все отсюда, превратили в скелет его вот такой. И все это. Позволила им благоприятная среда, заложенная в Конституции. Завтра они вот снова Ваньку валять там будут. И если здесь есть представители, у которых есть телефоны э, лидеров оппозиции. Я вас прошу, позвоните вы им и скажите, пусть они также прекращают Ваньку валять. Поэтому их также уже многие просто не воспринимают. Конституция Украины 2004 года вернуть этого мало. Разве при этой конституции они не крали? Крали, так ведь? Следовательно, что? Есть другая причина. А причина эта, это, это всего-навсего коллизия противоречия в полномочиях Верховной Рады, было 19 лет и президента, а на сегодня это все в полномочиях президента. Мы же избирали кого? Руководителя, управленца в государстве. А кем он оказался с этими полномочиями? Царем, да? Вот. Так вот, рассмотрим судей для начала, так чтобы было понятно. Конституционный суд. Шесть судей назначает все судьи, шесть судей назначает президент и шесть судей Верховная Рада. А затем продавливают председателя. Как и на сегодня. Бывший Завгар, когда Виктор Федорович Янукович работал в Янакиево, Завгаром у него работал значит, юристом, и вот он как на дрожжах вырос, он уже председатель Конституционного суда. Понятно, что это не по воле Конституционного суда, Мы нарушали они закон и передали полномочия, а так хотелось президенту. Это первое. Значит, что? Конституционный суд, то, о чем я сейчас рассказываю, он никогда не, как говорится, не убрал эту коллизию, равно как и президенты, согласно конституционного народовластия не, не исправили это, не убрали значит в, полно... в, в разделе правосудия для судей заложено увольнение за нарушение присяги, в присяге есть такие слова клянусь при осуществлении правосудия руководствоваться только законами и дальше под при... в правосудии заложено следующее что Судью за нарушение присяги может лишает полномочий тот орган, который его избрал или назначил. В случае, пункт пятый, нарушение судьи присяги. И что мы имели 19 лет? Значит, судью нанимал президент и Верховная Рада, назначали квалификационная комиссия, а только рекомендовала. Вот. вот смотрите внимательно. Конституционная норма по увольнению есть. И если убрать руки на сегодня от президента и Верховной Рады, это не надо новые законы. Это всего-навсего согласно статье 5, статьи 6 по разделению ветвей власти. И здесь что важно, что в Конституции этого не записано, но это записано в юридической науке теории государства и права, что Украина задекларирована с разделением ветвей власти с целью взаимного контроля противовесов сдерживания. Теперь представьте, что кто-то, каждый из вас представьте, что вы президент, а я судья, неважно, кто меня поставил, Верховная Рада, президента, да, Ющенко там или Кучма. И увольнение возложено только на вас, да? То какой с моей стороны может быть противовес, сдерживание или контроль? И согласно конституционного народовластия, вы, вы там хотите чего-то в суде изменить или же доказать, допустим, даже по выборной системе. Да я даже по инстинкту самосохранения имея статус высокий такой судьи в государстве, пальцы веером на ногах, на руках, значит, все деньги несут. А что же я самоубийца, значит, не в пользу президента выносить решение. Вот это и есть проблема. И, и на сегодня у нас есть три субъекта проблемы. Первый субъект это интеллектуальное общество, это вот все те, кто на Майдан приходит. Второе оппозиция и позиция, вернее коалиция. Так вот представьте себе, что согласно статье 5, статьи 6, где конкретно записано о том, что Украина задекларирована с разделением ветвей власти, никто не может узурпировать государственную власть. Ни ее орган, ни должностное лицо. Значит, она была узурпирована должностным лицом президентом и Верховной Рады, на сегодня и вовсе президентом. То есть выходит, что с целью взаимного контроля противовеса и сдерживания, чего надо? Да достаточно разделить органы власти исполнительную власть и законотворческую, то есть оппозиции сегодня отказаться от Верховной Рады, а президенту отдать не с барского плеча Яценюку, допустим, где он сегодня может его нанять, а завтра убрать, а отдать согласно статьи 5, статьи 6 оппозиции. Между ними включается механизм противовесов, сдерживания и взаим, взаимного контроля. Но тогда мы остаемся нигде, как говорится. Значит, надо судебную власть открыть, правильно? Для этого что надо? Надо разогнать Конституционный суд. Это все прекрасно можно переложить на университеты. Потому как Конституция Украины, да нечего ее переписывать каждый день. Если кто не знает, то я вам скажу, что чем важен этот документ, и он должен быть настольной книгой у каждого. Давно бы во всем разобрались. Потому что это не есть только основной закон при написании других законов, которые должны нормам Конституции соответствовать. Это есть Договор между многомиллионами и многонациональным обществом граждан Украины, имеющих гражданство, и лицами, которые мы на время делегировали полномочия управлять. И смотрите, сколько же они нам вреда нанесли. В присяге есть такие слова. У депутата и Верховной Рады, и у президента они практически одинаковы. Всеми своими силами отстаивать независимость. Лица, которые мы на время делегировали полномочия управлять, они что, вошли, значит, и своим долгом воруют, украли, повторяюсь, как паук муху высосали Украину, так еще и сколько они миллиардов под нас заняли, и сами, будучи миллиардерами, продолжают брать под гарантии государства деньги. А это плюс проценты. И когда же мы можем улучшить жизнь пенсионерам, науку поднимать, там что-то развивать, культуру и прочее? Да никогда. То есть этот дефолт, он был неминуем. Майданы эти были неминуемы, потому как в судах народовластие закрыто. Значит, закон о референдуме, да он никогда не являлся законом, э, вернее, инструментом народовластия. Потому как надо было к ним обращаться с первого собрания. И, конечный результат, значит, даже если бы собрали подписи в течение месяца, там все, значит, на сессии, даже по отношению к, ну, к органам местного самоуправления то эти э, представители будут решать, быть референдумом или не быть. Даже если подписи собраны. Естественно, они всегда решат, что ему не быть. То есть, что Чечи-то указывает, он сегодня рыцарь удачи, добрался до Верховной Рады. А он говорит, а вы ваши, ваши народовластие, значит, ПРФМ заявляет, ваше народовластие на выборах. ЦВК они присвоили. Все они присвоили. Даже омбудсмена Верховная Рада нанимает с президентом. Так кто же вообще, где народовластие? Его, оно просто отсутствует. Просто издеваются и все. И я вам скажу, что если бы они хотя бы 30% на косте оставляли для народа, возможно, этого бы не было. Белорусы там, я вам скажу, там Лукашенко позволяет им процентов красть, они 70% оставляют. В России там тоже какие-то проценты оставляют. А у нас они одну кость нам бросают. Притом в локотрон превратили государство. Монополизированные аптеки, монополизированные супермаркеты. Выдали зарплаты, выдали пенсии. Куда вы все пошли? В аптеки, в супермаркеты. Все, деньги вернулись им в карманы. Вот такой лохотрон. Вот. Спасибо за внимание.